весь дом будет умный, а то и чересчур умный. Вот система управления. Здесь будут окна, которых можно будет скроллить. Как это все настраивается. Сейчас можно только поиграться с Нептуном. Есть режим мойки. Да, сразу передается сигнал на модуль. Отключаем мойку, закрываем краны и поехали. Вошло движение. Перекрываются все краны на Нептуне. Ждем. Это все можно будет делать удаленно, что преимущественно, да, и следить за состоянием своего дома. Закрыли, открыли. Игра окончена.